Пане Вікторе, доброго, доброго здоров'я. Так, так, я вас. Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. Ну, ймовірно, ви ж дивилися, як і багато українців виступ президента сьогоднішній, верніше, його прес конференцію яку він давав для засобів масової інформації. Як ви оцінюєте те, те що сьогодні відбулося? Це таке загальне питання для того, щоб розпочати да. розмову. В якій професії. есть свои э, позитивные и негативные стороны. Вот тяжелые стороны для политологов это выслушивать ежегодные э, пресс-конференции президентов, премьер-министров, э, лидеров наций и так далее, и так далее. Это всегда тяжело. В данном случае э, э, было дважды, дважды трудно. То есть э, это была скорее пресс-конференция. Э, это хорошая субботняя пресс-конференция опытного э, политика президента, но это не годичный отчет о проделанной работе, и это не, не доказательство каких-то свежих идей а о том, как будет жить страна в 2015 году. Все, о чем он говорил, мы слышали от него много раз, и правильно он говорил, еще раз повторяю, его э, квалификация выше, чем тех, которые задавали ему вопросы. Ну, в общем-то он так говорит. Вы меня выбрали в один тур, вот так я буду вами и управлять. То есть немножко, конечно же, это все сырое и не готовое. Но вы знаете, все-таки президент должен отличаться политической инициативностью, а не политическим остроумием. То есть он должен был что-то такое сказать, что заставило бы нас сегодня политологов или журналистов целую ночь думать. А вот как это будет реализовано? Ничего этого не произошло. Много вопросов, много ответов, но никаких сенсаций и никаких серьезных каких-то продвижек вперед я не услышал. Конечно, очень сильно разочаровывает полное отсутствие каких-то результатов по борьбе с коррупцией и, и по реформе. Ну, поразительно. То есть все заговаривается, слова, все хорошие, у всех все получается. Дайте еще 6 лет, и через 6 лет я вам э, сделаю светлое будущее. В этом смысле Путин более циничен. и открыт со своими э, национально-граничной пресс-консервистами, со своими слушателями. Он сказал, через 2 года вам всем станет хорошо. Маршалка назвал другую цифру. 6 лет. Пане Викторе, Христина Бондаренко, скажите, на вашу думку, какие вот запитания мало бы пролунать от журналистов, но не было заданным? Нет, но ну, самый главный вопрос. Как вы собираетесь освободить Крым, Донецк и Луган, когда вы, наконец, э, э, посадите э, э, людей, которые совершили преступление на Майдане, и когда начнутся реформы? Все. Эти три вопроса должны были постоянно повторяться. А так мы задавали ему вопросы, с которыми он легко расставлялся. Если вы увидели, он даже веселился, он хохотал это очень плохо, понимаете. Но ну, журналистов можно понять, они же журналисты, не политологи. Но президенту, конечно, надо было быть как-то более основательным. Ну вот, смотрите, есть такой термин, как месседж. Он должен был дать какие-то послания, он должен был кому-то что-то намекнуть. Или хотя бы кому-то угрожать. А он нас уговаривал, что все кадры его назначения – это лучшее назначение в мире. Ну так не взято тоже. Тобто, він явно не готувався, коли ісприскав і. А що могла означати фраза його про те, що сил для наступу у нас на сьогоднішній день не вистачає? Кому це він мог... кому це послання могло бути? Да Ні, там там дуже багато він придумував експромта. Вон сказав, що, можливо, веде в оленне положення, при цьому сказав, що єдиний чоловік, який знає, можна водіти в оленне положення і лет, це він сам. Он нам рассказывает о том, что прокурор у нас лучший прокурор в мире, но у него нет друзей, и поэтому он взялся за врагов. Ну точно так же и действовал прокурор предыдущего президента. Он в основном занимался врагами президента. Так что, честно говоря, слишком много экспромтов это какие-то такие загадки, которые трудно сейчас объяснить. Ясно, конечно же, очень хороший у него был ответ по э, Крыму. Да, мы не собираемся делать блокаду, но на самом деле мы с вами знаем, что блокада нужна и Крыму, и Донецку, и Луганску по полной программе потому что люди должны нести ответственность за свои э, референдумы, за свое поведение, за стрельбу по украинцам и по украинским солдатам. Ну, допустим, президент это не мог сказать, это другой вопрос. Но, повторяю, идет самый тяжелый год из 20 лет украинской независимости. И он должен был хотя бы что-то намекнуть, свежее, новое. Ну, даже нельзя, два часа просидеть. Ну, он пользуется своим интеллектуальным превосходством, к сожалению, над журналистами. Так, а что бы он мог новое сказать? Про нет, я не буду за него это думать. Там есть огромная администрация. Вы извините меня, я два года работал главой информационно-лечебной службы администрации президента. Если я президенту на личную конференцию не приносил новые идеи, новые шаги, новые обстоятельства, какие-то новые предложения, то меня увольняли в течение суток работы. Как вы такое говорите? Вы что? Он ведь тем отличается от нас с вами, что мы анализируем и воспринимаем мир, а он ведет нас к светлому будущему. Вы что, забыли, что мы ему отдали 54% голосов в первом туре? Ну, от ви сказали, от якби ви працювали, ну, умовно, гіпотетично, да, уявімо, зараз на президента, що б ви ми йому порадили сказати нового? Ну, просто цікаво. Він має був нас, во-перше, він має був нас поздравити з Новим роком. и сказать, что так и так, вот список людей, которые сейчас арестовываются за свои преступления против Майдана, вот люди, которые попали под разведение, вот еще 50 человек судей, прокуроров, генералов, милиционеров, которые не имеют права поехать в этом году отдохнуть на свои миллионы за границей. А теперь давайте поговорим о мелочи, о мелких вопросах. Я обещаю вам, что у нас есть политическая воля сделать Украину справедливой и честной. Можете не сумніватися, це була сенсація. этого ми увидели сильного, умного, хитрого человека, который який ну, на всі питання ответил. Осталось только ощущение того, що є у нас люди в стране або нет. скажіть, у мене ще є запитання. Мене цікавить той момент, коли його запитували про роботу Генеральної прокуратури України, і він дуже так. М Скажімо, не те, щоб вигородив єрему, але сказав, що так, мене не не задовольняють розгляд деяких справ, що стосуються майдану, але перш за все, мене не задовольняє робота генеральної прокуратури, а не генерального прокурора. Чим можна пояснити ось саме таку постановку відповіді? чисто бюрократическое решение вопроса, потому что ясно, что э, э, руководитель любого ведомства отвечает за работу ведомства. Э, генеральный прокурор же не живет в отдельном кабинете в скафандре и не знает, что делается в Генеральной прокуратуре. Такого же не бывает. Ну и проговорился и сказал, что да, э, ВРМ не будет садить своих друзей, знакомых, родственников и просто хороших олигархов или высокопоставленных коррупционеров, но он будет заниматься врагами. Врагами кого? Врагами президента, конечно. А это, повторяю, а такого человека надо хранить, держать. Поэтому, честно говоря, мы скоро наверняка услышим о каких-то демонстративных арестах. Но президент, честно сказал, это будут мои враги. Пока нет. Поэтому я думаю, что Лерена выполняет свои функции, пока он понимает прекрасно, что из всех коррупционеров надо выбирать наиболее важные, драгоценные, э, важных людей. Это те, которые э, находятся в конфликте с, с, с президентом. Еще раз повторяю, президента нужно было больше, чем Украине, о реформе. Они говорят о то, том, что он делает каждую неделю. Это немножечко негодичная пресс-конференция. Это немножко недоработкой. Они немножко... Э, да, выкрасили цвет, арсенал, никто не спорит. Это оригинально, это гламурненько. Что там говорить, у нас же война, все у нас идут гибели, людей хоронят постоянно, поэтому розовый цвет, это как-то должно э, а, а, обновить. То есть это глубоко бестактно, конечно. Я уже не говорю про название. Вера, надежда, любовь. Это не нужно было совсем писать там. Зрозуміло. Дуже чітко ви підсумували. В принципі, дуже і дякуємо вам так. за вашу експертну думку. Ми будемо їх і надалі збирати.